В военном городке Костерево-1 Владимирской области 14 домов остались без газа. Администрация города Костерево временно приостановила его подачу. Причины отключения объясняют просто. Старое оборудование серьезно износилось, и протечки газа могли спровоцировать взрыв. Жители вынуждены пользоваться электроплитами, но, как люди утверждают, электросети тоже устарели и не выдерживают напряжения, выбивают пробки. У нас еще пока горячая вода, не включены водонагреватели. А сейчас включат водонагреватели, что будет? В мае включат горячую Что воду. будет? Мы останемся без света, не только без газа, мы еще без света останемся. Потому что у нас все это наладан дышит. Соответственно, скважина Это уже стоит, было которая воду такое у нас. холодную дает. Если Мы света без не света будет, сидели, мы мы воды без газа, будем. и без воды сидим. У нас всякое бывает. Какая? Но мы же молчали, а это уже просто, понимаете, край. Сейчас обстановка будет взрывоопасная. Все будут ставить, кто баллон, кто какую-то плитку, кто чего-то еще. И что, во что это выльется? Выльется, как вот Магнитогорский, где, да? Кемерово. В микрорайоне проживает более 1000 человек. Это бывшие и действующие военнослужащие, а также члены их семей. С 1964 года в военном городке готовили специалистов зенитно-ракетных войск. Объекты инфраструктуры здесь не ремонтировались десятки лет. А в 2007 году Минобороны вообще прекратило всякое финансирование военного городка. Газовые емкости, которые установлены в 60-х годах, проржавели до дыр. В микрорайоне Костерево-1, чтобы попасть к газовым коммуникациям, нужно пройти через такие ржавые ворота. На них даже нет замка, и зайти сюда может любой желающий. В самих конструкциях оборудование отключили, но ощущается запах газа. Возможно, он еще остался в цистернах, и находиться здесь небезопасно. Организация, которая занималась подачей природного газа в дома, ушла с рынка в 2012 году. Тогда же пропала вся техническая документация на оборудование. Эксплуатировать объект стало невозможно. Но даже несмотря на отсутствие разрешительных бумаг, по распоряжению городской администрации газ в дома продолжал поставляться. В 2019 году новое руководство города не стало рисковать, и газ отключило совсем. Самое главное, чтобы было понимание у жителей, и мы к этому стремимся, и стараемся с ними общаться для того, чтобы у них было понимание, кто должен заниматься, в какой стадии это решение. И я считаю, что мы, наверное, должны работать вместе с жителями, скоординированно, для того, чтобы уже совместными усилиями, целенаправленно, не разрозненно идти к поставленной цели. То есть постараться добиться от заинтересованных структур Министерства обороны, чтобы они выполняли свои обязанности по оказанию коммунальных услуг жителей своего военного городка. В Минобороны поддерживать военный городок финансово не собираются, не видят смысла. Но пока он на балансе министерства, обязанность по замене газовых емкостей лежит на нем. Военные согласны хоть завтра передать городок муниципалитету, но вот только денег для микрорайона у города нет. Переписка городской администрации с Минобороны ведется уже год, пока безрезультатно. Жители обратились за помощью к губернатору. Хотелось бы обратиться от лица всех жителей к воинской части Костерево-1, к нашей администрации, к губернатору, новому губернатору Владимирской области, товарищу Сипягину, с просьбой помочь нам. Почему мы уже более месяца в некоторых домах, чуть меньше, нет газа? Кроме того, люди обратились и к Сергею Шойгу с вопросом, почему министерство отказывается от военного городка. В адрес министра направлено письмо с просьбой повлиять на ситуацию. Иван Стариков, Станислав Трегубов, Губерния 33.